І всім хай, дорогі мої друзяшечки, ви на каналі Макс 43 Україновий. І сьогодні ми будемо грати в ігру під названням Roblox, режим під названням Спрятати друга. Режим дуже прикольний. Е я советую вам в нього поіграти. І сьогодні я постараюсь спрятати як можна більше людей. Постараюсь вам об'яснити суть ігри, щоб ви поняли, можливо, самі потім поіграли. Я обов'язково можу спрятати як мінімум 20 людей, <кій> Мій рекорд з моїм другом був 17 людей, ми спрятали, потім, потім якось один баг скромки випав, і мамка його замітила. Ну, коротше, сейчас вам все удясню. Об в общем, ми телепортуємося в один дом. Кстати, тут є такий плейс. Тут есть режими. Все, я обираю легкий, він рекомендується, потому що сложний реально важкий. І нам, коротше, тут будуть приходити наші друзі, У нас буде 20 чи 15 секунд, рівня, щоб їх кудись спрятати, а потом мама приходить, Якщо мама е цього друга, то ми коротше, приграли. Ми його отак ось оберемо, Можна отак тягнути, подальше, поближче, Ну коротше, ребята, пока поставте лайк, а зараз ми з разум розберемося. В спочатку ми мы е от, допустим, ось просто в шкаф. Бачите, мама прийде через 11 секунд. І нам треба быстрее спрятать. Если бы мы так выглядит, мама не заведет. Все. Мы сможем тут передвигать вещи. Я чуть передвину тут. Неудобно. Ну так, короче, тут следующий спрятан. Ну, думаю, вас у гри поняла. И да, кстати, буде лагать, потому что карта довольно будет і на лагать будет. у нас показывает, какие мы же будем спрятать, да, один пока что. Я бегаю, проверяю. Ох, не Мама бегает, проверяет. Мамуля! Мамуля! все, значит сюда! Все, бачите, она ухода. Теперь, походу, на следующий друг, и мы должны его тоже спрятать. Кстати, подумал вам кое-какие один интересный баг покажу. Так. Шо... А, мне не показалось, он матернулся. Вс, уже сейчас так Пу! Можно, в принципе, повысылается, все равно время есть. Ой. Да, перших спрятать вообще легко, мама их не заметит. Звук, как сундук закрывается, знаете. Ой, тут задержал нас все Давайте чем-то прикроем. Подожди. Все, не заметил. Все, все, хорошо. Все, мама, тут ничего не мама, мама, нет. Мама, тут ничего не мало. Все, можно заходить. мама. Нет. Нет. Тут ничего нема Мама Мама Мам. А как через... Дверь? Дверь. Мама. Следующего я я буду прятать вот тут. Вообще, изи место. Тут можно даже двух спрятать. Я как раз покину вам место, чтобы вы знали, где я могу прятать. Hello. Хеллоу, хеллоу, hello, hello, хеллоу. а подожди да, вот так вот, вот. ну тут еще кое то да вообще двух можно спрятать это вообще не два места потом можно оттуда спрятать у нас вот тут еще двух потом вот тут еще одну это уже три места вот у нас наперед да мама иди провери. да ты что ты меня толкаешь ты вообще нормально Шкафчи есть также, ребят, вообще, вот это вообще офигенное место. Вот это. Если вы не знаете, где спрятать, а мама уже скоро придет, и вы уже начнете переживать, не знаете, где прятать, прячьте тут. Тут можно до сих 4 или 5 даже спрятать. Все комнаты, вообще им Мамуля. Ой. Тихо, тихо. А, кстати, я хочу бах показать. Ай. Ща. Давайте сейчас опять приду. потом сюда, сюда Ну, короче, место есть. Еще места есть. Иди сюда. Open the door. Open the door, помидор. Стой. сюда еще заболев, да. А ну. Так сюда. Наверх можно надо. Все. Да тут еще два помесяца. Мама, у меня еще мест море. Вс, сейчас вам бах покажу. Да, можно даже на стульчик себе бах показать. прыгать, например. Прожмем барем, запрыгиваем. Хватаем вот стул и просто начинаем прыгать. Вот так можно даже как так на крышу забрать. Все, я на крышу. Можно было еще так мало бабачек, что он сюда А ну зайди! Ку-ку, мамуля! Ну, короче, есть еще другие способы, можно вот так забраться вот и не прыгать, а просто вот так вот нажимать на минусик. Так, стой, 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 Стой быстрее, я спрячься, блин. Да тут вообще два можно спрятать. Тут вообще им бомби там пять, да, и минимум можно спрятать. Иди, мама, проверяй. Давай, давай. Да ч ты? нормально просто постукать. Так, давайте еще посчитаем, сколько у нас мест. Там вообще мы три спрячем. Ты нормально? Вон тут а щ... столы все, блин, турляют. Два. 3. А, дам, дам 3. 4. 5. 6. Тут же за коробкой хорошее место. 5. Ой, 7. Вот что тут тут раскидываешь? Что ты делаешь? 8. Тут же 3. 11. Господи, я дам наше место. Полно. Хорошо, грубо. Грубо буду, як это я тебя так вот... Пээээ, в потолок нахуй. Так, стой. Капец, тут, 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 тут можно прятать просто. Все, у меня даже пять секунд осталось вообще блин, просто море. подошли. Что с тулом? Алло. Я взлететь не могу. Фу, бракованный стул. О, коробка. Кстати, в коробке взлететь можно. Прям на коробке, а в коробке. Сейчас. вот это машина. так тоже. вперед по-моему. Конечно, Кошь. Кошь, тут весело. ой я плаваю. Давай, молодежь. Стики колмам приходила начинать так сильно на логай. Бачите, я сейчас уже не так сильно. Иди сюда, равно. Да ну нет! Я ненавижу, коли от вони за двері зацепаються. Их не реально одірвати буде. Ну, пожалуйста. Добро Да пожалуйста. Шибіць, ну це просто із за БАГА, е-мое! Капец. Клас. Короче, хто хоче, щоб я ще раз так поіграв? Давайте наберем пару лайків там Три, два. Ну, ну я не... Ну блин, це просто із за бага, ви самі це бачили! Якби не цей баг, у мене... Я б їх 20 нафіг спрятав. Капец. Вот единственный свой минус и игра багана. Ну короче. Если шо, поиграем ще. Чем хоть байки.